Альхамдулиллахи Раббил Аламин, вассалату вассаламу аля ашрафил мурсалин набийина Мухаммад ва аля алихи ва сахби аджмаин, амма ба'д. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Тема сегодняшней лекции: по каким причинам женщина может попросить развода у своего мужа. То есть тема вроде бы касается женщин, но это касается и нас. Потому что если мужчина не выполняет определенные обязанности свои перед своей женой, то его жена имеет право попросить развода. Поэтому если мы будем знать причины, по которым наши жены имеют право уйти от нас, попросить у нас развода, то мы будем знать, что вот эти обязанности мы должны строго соблюдать. И прежде чем эту тему мы разберем, небольшое вступление о том, что Аллах Субхану ва Тааля не дал развод в руки женщин. Потому что женщина по природе своей, Аллах Субхану ва Тааля такой создал, что она эмоциональная. Она быстро горячится. Поэтому если бы Аллах дал развод в руки женщин, то, наверное, ни одной семьи не осталось. После каждой ссоры сказал: все, зачем я за тебя вышла замуж, не хочу с тобой жить, еще что-то. Каждая ссора бы, она бы заканчивалась разводом. Но Аллах Субхану ва Тааля этого не дал женщинам, потому что они очень эмоциональны. Но дал мужчинам, потому что они более серьезные и более благоразумные, более серьезно к этому вопросу относятся. И несмотря на то, что женщина не имеет права на развод, то есть она не может, таляк не в ее руках, не может она сказать таляк и уйти от своего мужа. И не может просто так уйти от своего мужа, сказать: все, ты мне не нравишься, я не хочу с тобой жить, все, давай разводимся, все, я развожусь с тобой. Не имеет права. Потому что развод сказать может только мужчина. Со стороны мужчины только может исходить развод. А женщина имеет право попросить развод. Она может, если мужчина не выполняет свои обязанности, она развестись не может, но у своего мужа попросить может. Ты не выполняешь, вот определенные причины есть, уважительные, действительно серьезные, поэтому я не могу с тобой жить, мне тяжело, поэтому дай мне развод. Скажи мне таляк, дай мне развод. Она может в определенных ситуациях попросить у мужа вот этот развод. И развод это является, во-первых, из тех действий, которые не любит Аллах Субхану ва Тааля. И известный хадис, несмотря на то, что он слабый, этот хадис, но он распространен. Но мы говорили о том, что слабый хадис это не значит, что он выдуманный или придуманный. Возможно, слабость в каком-нибудь передатчике или какие-то причины есть, но слабый хадис, если он подтверждается другими хадисами и другими доводами, этот хадис тоже может служить доказательством религии. Известный хадис о том, что абрадуль халяли иля Аллахи ат-таляк, что самый ненавистный для Аллаха из дозволенных, из разрешенных вещей, это является развод, разрыв семейных отношений. Как в одном из хадисов пришло о том, что однажды Иблис, сидя на своем троне, собирая своих подданных, спрашивает у каждого, что он сделал, и каждый из них подходил, говорил о том, что он сделал, что он там что-то сотворил, кого-то наущал какому-то греховному, и он говорил: ты ничего не сделал, ты ничего не сделал. Пока один из шайтанов, джиннов, не сказал то, что я развел семью мужа и женой. Мужа с женой развел их. Так довел, наущение делал, что они разошлись. И тогда Иблис сказал: садись рядом со мной. То есть одобряя его действия. Потому что действительно это самый большой удар. Говорят же, одним ударом нельзя убить 2 зайцев. Развод это сразу 3 зайцев убивает шайтан. Во-первых, мужчина, когда один остается без женщины, это слабый мужчина. Его можно быстро склонить к запретному, к харамам, начинается появляться там любовницы или знакомые, подруги. То есть мужчина, если он женатый, он с одной стороны защищен. Также женщина, если она остается одна, без мужа, без поддержки, без мужчины, тоже она слабая. Шайтан может вести ее грех. И также дети. Дети в неполноценных семьях, они все равно, они слабые, они не защищены. Мужчина один, он может быть целый день на работе, дети с ними, но он на работе зарабатывает.
Кто остается с детьми? Или женщины, если с женщинами, детьми остаются. Женщине тоже приходится иногда выходить на работу, если муж не обеспечивает этих детей, кормить семью. Поэтому действительно и дети очень сильно страдают тоже от развода. Поэтому шайтан посредством развода сразу убивает трех зайцев убивает, и вред приносит и мужу, и жене, и детям, и обществу в целом. Поэтому развод это то, что является, многие ученые говорят о том, что он запрещен, и он дозволен только в определенных случаях, уважительных случаях. И если мы посмотрим, что шариат старается любыми методами сохранить семью. Шариат, Аллах Субхану ва Тааля такие законы сделал, что семью сохранить это на первом месте. Поэтому вот этот развод даже, мужчина имеет право сказать на развод, но он это может сказать только в определенном случае. Вот многие мусульмане, они даже не знают, как разводиться. Разводиться тоже надо знать, когда говорить это. В нашей религии четко сказано, есть время, когда можно разводить, только одно время есть, в остальных случаях нельзя. Если у женщины месячные, в этот хайт у нее месячные нельзя, это харам, нельзя ей говорить в этот момент. Если это послеродовое кровотечение, тоже нельзя. Если у нее закончились месячные или же послеродовое кровотечение и была близость, тоже нельзя. Можно только в том случае, если у нее закончилось послеродовое кровотечение или месячные, и она очистилась, начала читать намаз до вступления в близость. Поэтому действительно человек, мужчина, не так, что что-то не понравилось, разозлился и сказал просто так, вот сейчас ему приспичило что-то, гнев, нет, запрещено. Только в определенный момент можно. Для чего это Аллах дает? Чтобы не было поспешности, чтобы на эмоциях развод мужчины не давали из-за ссор. Если он что-то поссорил, у женщины, например, месячные, он не имеет, он должен сдерживаться. Если есть намерение, подожди, когда закончится. И когда у женщины заканчивается месячное или послеродовое кровотечение, может быть, близости не было, 2-3 месяца, как мужчина? Мужчина, конечно, захочет женщину. Такой большой был промежуток, не было близости. Если вступил в близость, все, опять должен подождать, когда эти чистота период закончится, снова месячные у нее. И после следующего очищения только он имеет право дать развод. То есть шариат обязательно вот это ограничил. В любой момент, после того, как он сказал развод, у женщины есть период выжидания. В течение 3 месяцев она не имеет права выйти замуж, несмотря на то, что был сказан развод, но в течение этих 3 месяцев в любой момент муж может вернуть. Поэтому даже женщина после развода, вот этот период выжидания, идда называется, она должна жить с мужем. С мужем живет, мужчина обеспечивает все эти 3 месяца, одевает, кормит, под одной крышей живут. Как только заканчивается период выжидания, все, она становится свободна, она должна съехать с мужа и уже потом может выйти замуж. Вот почему Аллах Субхану ва Тааля вот эти условия поставил. Вот все для того, чтобы сохранить семью. Если под одной крышей в течение 3 месяцев мужчина и женщина живут, они разведены. Один раз мужчина сказал, но в течение 4 месяцев вместе живут, каждый день видят свою жену, каждый день. Конечно же, он может действительно сожалеть, посмотрит на нее, захочет ее, понравится ему. И если будет близость, или же просто он скажет, я тебя возвращаю, то все уже, она снова считается уже женой, этот развод он засчитывается, но уже его действие заканчивается, и она снова становится его женой. Поэтому вот это все условия такие строгие для чего? Чтобы сохранить семью. Но и развод должен только при очень уважительных причинах, серьезных причинах, когда самые последние решения. Поэтому, как говорят пословицы, 7 раз отмерь, потом 1 раз отрежь. Поэтому так же, как в медицине, последние после лечения, последние это хирургическое вмешательство или ампутация, руку, ногу человека не отрезают, потому что там у него болячка или какой-то там нарыв появился. Нет, это последнее лечение, когда уже ничего не помогает. Самое крайнее это хирургическое вмешательство, ампутация руки, ноги. Вот то же самое относительно развода у нас должно быть. Очень серьезное.
Но, к сожалению, мужчины часто, раз что-то не понравилось, суп не понравился, еда не понравилась, еще что, и сразу, не соблюдая вот эти условия, когда нужно говорить время, все на эмоциях дают развод. И разберем мы, в каких случаях жена имеет право попросить у своего мужа развод. И, во-первых, хочу сказать о том, что напомнить сначала хадис, о том, что развод, если женщина безуважительный, бессерьезный, не то, что она считает, может быть, она считает, что это уважительно, но если это неуважительно по шариату, то есть очень строгое наказание. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, сказал в одном из хадисов: «Айюма мраатин», любая женщина, говорит, «са'алят зауджаха таляк», которая спросила у своего мужа развод, сказал: «Разведи меня, дай мне развод, я не хочу с тобой жить». «Мин гайри ба'син», без уважительной причины, «фахарамун алейха раихатуль джанна». Посланник говорит, то запретен для нее запах рая. Посланник Аллаха не сказал, что она не войдет в рай, она даже не приблизится к раю. Даже запах рая для нее запретен, не то что сам рай, запах просто. Поэтому вот этот хадис передал Абу Дауд и ат-Тирмизи, и шейх Албани назвал этот хадис достоверный хадис. Поэтому вот этот хадис женщина всегда должна помнить о том, что очень строгое наказание, очень строгая угроза от Аллаха Субхану ва Тааля, от посланника о том, что женщина, если попросит развод без уважительной причины, то она не почувствует даже запаха рая. Но есть определенные уважительные причины, которые не входят в этот хадис. И эти причины мы разберем. Если у женщины есть вот эти причины, мужчина определенные обязанности не выполняет, или же есть какие-то уважительные причины, то она уже под этот хадис не подпадает, то ей дозволено, разрешено. Первая причина – это когда мужчина не выполняет свои обязанности перед женой. Не выполняет обязанности перед своей женой. То есть, какие основные обязанности? Это обеспечение. Если он ее не обеспечивает, свою жену, то жена имеет право попросить у мужа развод. Что такое обеспечение? Должен ее кормить, одевать и жилье предоставлять. Вот эти три вещи основной. И также все, что она нуждается, также она может нуждаться в лекарствах, в лечении, что-то еще. Если мужчина этого не обеспечивает ей, то она имеет право на развод. Поэтому мужчина должен стараться, трудиться, работать, чтобы жена была обеспечена всем необходимым. И это является дозволенным ей, но это не говорит о том, что это обязательно для нее. Наоборот, если она будет проявлять терпение, это лучше, это будет лучше. Потому что материальное положение у мужчины не всегда бывает стабильным. Может, она выходила замуж за богатого, состоятельного мужчину. Мужчина может быть обанкротиться, может быть, дела его не идут, бизнес, торговля, может потерять свою высокооплачиваемую работу. Всякое в жизни бывает. И известно из жизни о том, что жены пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, порой в домах у них не было ничего есть. Разве пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, был плохим мужем? Разве пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, не выполнял свои обязанности перед своими женами? Иногда голодали они. Известно о том, что некоторые жены-сподвижниц не имели одежды, тоже испытывали очень бедности, жили в такой нужде. Разве сахаба пророка Мухаммада не выполняли обязанности перед своими женами? Поэтому действительно мужчина может быть в разном положении. Если действительно уважительная причина, муж испытывает материальные трудности, и женщина, она проявляет терпение, то ей будет награда за это, за то, что она проявляет терпение. Но если действительно мужчина не обеспечивает, или же наоборот проявляет жадность, есть возможность, но он жадничает, очень скуп, все необходимое не обеспечивает, то жена по шариату имеет право попросить развода. И если муж даст ей развод, она уходит от мужа. Если же мужчина отказывается дать развод, то она может с этим предложением, с этой просьбой обратиться к казу, к судье. Иногда мужчина
у женщины есть все уважительные причины для развода, но мужчина вредничает, не хочет просто отпускать, нет, я тебе все равно не дам развод. Вот если уважительные причины есть, как необеспечение необходимым, она может к казу обратиться, казы должен пригласить и мужа выслушать, и жену выслушать, все две стороны выслушать, если действительно женщина страдает и действительно голодает, и дети голодают, не обеспечивает мужчина должным образом, то казы, он сам их разводит. То есть он разрывает их отношения, их брак, семейные узы, поэтому обеспечение – это обязанность мужчины, и он должен стараться. И также женщина, если мужчина не имеет возможности, какие-то материальные трудности, и ей самой приходится свои средства какие-то тратить, она работает или зарабатывает, и что-то она тратит на себя, одежду, для семьи что-то покупает, то ей записывается как садака. Потому что обеспечение семьи, ее кормить и одевать должен мужчина. Кормить ее детей, одевать детей должен мужчина. Но если мужчина не имеет возможности, и женщина приходит из своих средств на это тратится, то ей записывается это как садака, как подаяние. Каждую копейку, каждый рубль, который она тратит на мужа, на детей, на себя, она не обязана тратить, но она тратит добровольно. Это как считается добровольно от нее садака, она за это получает награду от Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля. Поэтому вот это первая причина, это когда не выполняет свои обязанности, не одевает, не кормит, не предоставляет ей жилье отдельное. То есть женщина, семья, она должна какой-то свой уголок, пусть даже эта комната какая-то должна быть. То есть со всеми вместе в одной комнате, где брат, сестра, отец, мать, они могут вместе жить в одном доме, но какой-то уголок отдельно у них должен быть. Это же семья не в одной комнате со всеми вместе. То есть это семья, хотя бы какой-то уголок, какая-то комната отдельно у своей семьи должен ей предоставить муж. Вторая причина, по которой жена имеет попросить развод у своего мужа, это когда мужчина проявляет насилие, то есть бьет свою жену, унижает свою жену, наносит ей увечья, травмы, побои. По этим причинам тоже женщина имеет право попросить развод. И несмотря на то, что Аллах Субхану ва Тааля сказал нам в Коране о том, что женщину можно бить, но слово «бить» здесь имеется в виду не такой удар в лицо там, или удар, который наносит увечья, там, ломает, травмы какие-то. Нет, это небольшие удары, которые не травмируют, которые делают ей неприятно, больно, но травм серьезных ей не наносят. Аллах Субхану ва Тааля сказал в Коране: «Валляти тахафуна нушузахун», если те женах вы боитесь ослушания жен ваших, то есть они не слушаются, не подчиняются, выходят из подчинения, Аллах что говорит? «Фа'изухун», то делайте им наставление, вааз, что нельзя, побойся Аллаха, я твой муж, ты должна слушаться, напоминать ей о том, что женщина должна подчиняться, слушать своего мужа. Поэтому это самая первая степень. Затем Аллах говорит: «Вахджурухунна фил мададжи», оставьте, если они не понимают наставления, то отказ от совместной, вместе не должны спать, раздельно спать, то есть должны жить под одной крышей, но мужчина показывает свое недовольство жене, что он недоволен ее поведением, ее ослушанием, и он отдельно с ней, отдельно от нее спит. Тоже в одном доме, в одной комнате, но отдельно ложится, не приближается к ней. И потом только третья степень, «Вадрибугун», и бейте их. Поэтому битье, это бить здесь означается в виду именно наказывание, действительно рукой или чем-то еще наказываете, телесные побои, но не те, которые наносят травму. И так же, как Аллах Субхану ва Тааля сказал в одном из хадисов: «Учите своих детей с 7 лет намазу, из 10 наказывайте». Вот слово «наказание», там пришло тоже слово «вадриб». Дор пришло, наказание, то есть побивайте своих детей, побивайте. Понятно, когда мы детей своих наказываем, мы не наносим удары, которые там ломают, травмируют ребенка. Нет, шлепки какие-то небольшие, которым показывается ребенок, что нельзя так вести, что это плохо, когда ребенок не понимает.
Вот посланник Аллаха говорит, с 10 лет учите своих детей, а с 10 уже, если они не читают, нас наказывают, то есть побивайте их. Поэтому это тоже касается и жен, но самая крайняя, последняя причина, если мужчина делал наставление, отдельно тоже с ней спал, но все равно она не понимает, не подчиняется, не слушается, то можно побивать, но это не должно наносить ей травм, синяков, увечий там сильных, не должно этого быть. То есть это более как бы воспитательные, но не такие побои, которые наносят травмы. Поэтому ислам – это религия добра, мира, милосердия, и Аллах Субхану ва Тааля никогда не желает жестокости или зла, но, возможно, эта религия же, Аллах Субхану, универсальный. Иногда относительно некоторых женщин, может быть, из 100, из 1000, все понимают наставление, может быть, одна не понимает какая-то. Поэтому эта религия универсальная для всех случаев, и, возможно, в какой-то момент или в каком-то случае, или с какой-то женщиной ничего не понимает, кроме вот этого побивания. И обязательно, как бы, это не является обязательным. И если мужчина может обойтись без этого, то это лучше, то это будет лучше для него. Поэтому наш пророк Мухаммад ﷺ является примером, несмотря на то, что много у него жен был. Нет ни одного хадиса, где кто-то передал, что он хотя бы один раз в жизни поднял руку на одну из своих жен. Нет, за всю жизнь ни раз, ни на одну из своих жен он не поднял руку. Поэтому он является для нас примером. И однажды к пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалям, пожаловались, к женам пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, пришли женщины, жительницы Медины, жены подвижников, мужчин. И тогда они пожаловались о том, что мужчины их бьют, мужья их бьют. И тогда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, обратившись к мужчинам, он собрал: тот, кто мне говорит, пожаловались ваши жены о том, что вы поднимаете на них руки. Поэтому тот, кто делает это, то это не лучший из мусульман. Тот, кто поднимает руку, они не лучшие из вас, не лучшие из мусульман. Вот так он сказал. Поэтому это не прибавляет достоинства мужчины. Но это дозволено в нашей религии. Но, как я уже сказал, не должно наносить травм, увечий. Если же мужчина постоянно, регулярно наносит ей травмы, действительно жестоко ее избивает, то она по шариату, она имеет право на развод. Она может попросить своего мужа развод. Если не соглашается, то может обратиться к судье, который может, если действительно есть, было доказано это, установлено, то он разводит их. Поэтому вторая причина – это побои, серьезные побои, унижения. И также здесь сюда же можно отнести и психологические унижения. Когда, например, мужчина не поднимает руку на своего мужа, но унижает морально постоянно. Ты такая, обзывает ее, оскорбляет, матерится на нее, всячески оскорбляет, унижает ее, или ее родители там, или ты там дочь такого-то, ты дочь такого-то, твоя мать такая. То есть вот эти оскорбления, психологические унижения, это тоже иногда может быть даже намного хуже для человека, чем побои или удар физический. Поэтому вот эти унижения тоже постоянные, регулярные, тоже могут быть причиной. Конечно же, в семье всякое может быть. Это не значит, что после каждой ссоры, где и бывает и мужчина иногда не следит за своей рукой, и иногда, может быть, и жена не следит за своей рукой во время ссор, и за языком супруги порой не следят. Бывает во время ссор. Но если это постоянно, регулярно, мужчина постоянно побивает или постоянно ее унижает каждый день, оскорбляет ее, не просто ссоры, а вот у него такой характер, нрав, он постоянно унижает, то это тоже может быть причиной, то есть она имеет право тоже попросить развод. И также третья причина – это когда мужчина надолго уезжает. И ученые говорят о том, что если уезжает больше, чем на полгода, на 6 месяцев, больше, чем на полгода уезжает, если, то она тоже имеет право на развод. Поэтому некоторые женятся, потом уезжают на год-два, не дают развод. То есть если женщина, она терпит, да, и согласна ждать и год, и 2, и 3, и 10 лет своего мужа, нет никаких проблем. Но если женщина действительно ей тяжело, и муж ее уехал там куда-то больше, чем на полгода, больше, чем на 6 месяцев,
где-то ей тяжело, например, действительно очень тяжело ей без мужчины, например, она опасается за себя, за свою религию, боится прелюбодеяния, впасть в искушение, то есть ей тяжело переносится без мужа, трудно ей тяжело. Или же уехал и как бы не оставил достаточных средств, например, или не отправляет средства. То есть вот эти какие-то трудности, которые связаны с отъездом мужа больше, чем на 6 месяцев, тоже женщина имеет право попросить развод. Поэтому мужчина не должен надолго покидать свою жену. И если даже он где-то работает, хотя бы раз в полгода он должен приезжать, навещать свою жену. Поэтому вот это должно быть. Поэтому третья причина – это долгое отсутствие, долгие поездки мужа, который отсутствует больше 6 месяцев. Также четвертая причина – это если муж был задержан, то есть попал в тюрьму и тоже долгое время отсутствует. Ученые маликитского мазхаба, они говорят о том, что женщина имеет право, если муж задержан, попросить, если ей очень тяжело это дается, и после года, как его задержали ее мужа, через год, если ей тяжело, через год она может попросить развод у своего мужа. Если муж не соглашается, то она может обратиться в казы, к суде, который их разведет. Пятая причина – это какой-то недостаток в мужчине. У мужчины есть какой-то недостаток, какая-то, например, болезнь, бесплодие, например. Женщина вышла замуж, она хочет детей, но муж болеет. Если она действительно проявляет терпение, да, что сделаешь, такой муж проявляет терпение, хочет разводиться, да, ей будет награда за это. Но если действительно она хочет детей, а муж болеет бесплодием, и было установлено, что причина именно в муже, не в ней, то тоже она имеет право попросить развод у своего мужа. И также, если половое бессилие, болезнь, или же болезнь, которая связана с какой-то тяжелой болезнь, которая тяжело жене переносится. Какая-то проказа, проказы, которые как бы ее отвращают от мужа какая-то, или еще какие-то другие тяжелые какие-то болезни, по которым ей тяжело с ним находиться, трудно ей находиться. Да, если она терпит ради Аллаха Субхану ва Тааля, ей будет награда. Но если действительно тяжелая и серьезная болезнь, и женщина тяжело, и она боится действительно того, что может согрешить, или что-то еще произойти, то есть трудно ей, то Аллах Субхану не делает для нее обязательно, нет, все, ты должна хоть что быть там, все, всю жизнь там терпеть, мучиться. То есть если женщина слабая, ей тяжело, трудно, то это тоже может быть уважительной причиной, какая-то серьезная болезнь, половое бессилие, бесплодие там, или еще какая-то серьезная болезнь мужа, который действительно сильно влияет на их совместную жизнь. Шестая причина – это когда муж совершает грехи какие-то большие и не соблюдает религию Аллаха Субхану ва Тааля, употребляет спиртное, употребляет наркотики, совершает зина, прелюбодеяние, гуляет на стороне. Вот это все уважительные причины тоже для женщины, смотрит на запретное, делает запретное. То есть, когда муж совершает фиск, то есть ослушание Аллаха, совершает большие грехи постоянно, да, и не вовремя совершает намазы, или оставляет некоторые намазы, или не соблюдает пост месяц Рамадан, там, или какие-то большие тяжкие грехи он совершает, и жена делает наставление своему мужу, напоминает, да, она должна напоминать своего мужа о том, чтобы он побоялся Аллаха, он проявляет терпение. Но если это не помогает, и женщина чувствует о том, что, находясь с этим мужем, что ее религия тоже становится слабой, иман, что она тоже может впасть в искушение, в грехи впасть, то она тоже, это уважительная причина. Если мужчина совершает большие грехи, женщина тоже может попросить у него развода. И тем более, если муж склоняет, не только сам совершает, а еще ее склоняет к употреблению запретного, если не дает ей одеваться по шариату,
хиджаб не дает одевать, ей запрещает, нет, не одевайся так, мне не нравится так, чтобы ты ходила закрытой в платке, срывает с нее, то есть не дает намаз читать или что-то еще, то тем более женщина имеет право, если муж сам является фасиком, нечестивцем, грешником, совершает большие грехи постоянно, и наставления не помогли, или ее побуждает, и она чувствует о том, что это сильно отдаляет ее от религии, то это тоже уважительная причина. Также 7-я причина – это когда просто женщина как бы сама испытывает мужу неприязнь, поэтому по шариату, по законам нашей религии, прежде чем жениться, мужчина должен увидеть. И также женщина тоже должна увидеть своего мужа, то есть должна быть как бы симпатия друг к другу. Поэтому если был заключен брак, конечно, брак, он не держится только на любви, должна быть и ответственность, но если женщина действительно чувствует, у мужчины все может быть хорошо, он все соблюдает религию, все обеспечивает, но вот у нее внутри неприязнь к этому человеку, просто неприязнь. И она боится за свою религию, о том, что она будет, если будет грубить своего мужа, постоянная ссора, из-за того, что просто неприязнь к человеку, вот так, просто неприязнь к мужчине. Может быть, никаких там и обеспечивает, и все делает, и выполняет супружеские обязанности свои, все, но просто у нее вот эта неприязнь. И доказательством это является хадис. Однажды одна из жен одного из сподвижников пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, пришла к посланнику Аллаха и сказала ему: поистине мой муж, говорит, я не могу его ни в чем упрекнуть, ни в его нраве, ни в его религии. Не могу его ни в чем упрекнуть. И нрав у него хороший. Нет никаких насчет, что он мне плохо относится, побивает, унижает. Нрав у него очень хороший. Не могу упрекнуть ни нрав, ни в религии, что у него там какие-то недостатки. Но я, говорит, ахшаль куфра ба'даль ислам, но я, говорит, боюсь, говорит, куфра. То есть здесь имеется в виду не неверие, здесь имеется в виду ослушание. То есть я боюсь ослушания. После того, как Аллах Субхану ва Тааля наставил меня на ислам, я боюсь ослушания. То есть спасть грех из-за того, что неприятен был ее муж, этот человек, мужчина. И она боялась ослушания, потому что действительно, когда женщина не подчиняет своему мужу, то есть это может привести к неподчинению, не слушается, может привести к неуважению к мужу в словах, в поступках. Из-за того, что неприятно, она боялась, что будет совершать запретные большие грехи. Потому что неуважение к мужу, оскорбление мужа, унижение мужа – это тоже большие грехи. И она боялась этого. И говорит, я боюсь, говорит, вот этого ослушания после того, как Аллах сделал меня мусульманкой. Я боюсь. И тогда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: а ты вернешь, говорит, махар. То есть вернешь сад. То есть этот мужчина дал ей махар сад. Сад с плодоносными деревьями, сад махар дал. И посланник Аллаха: ты вернешь махар свой им? Она говорит: да, я верну вот этот сад обратно к своему мужу. И тогда он сказал, советую ее мужу: забери обратно махар и отпусти ее. Говорит. Отпусти, разведи, дай ей развод. Поэтому вот это является доказательством, этот хадис, о том, что действительно, если есть какая-то неприязнь просто к человеку и совместная жизнь невозможно, постоянно ссоры, скандалы, неуважение к мужу, неприязнь к мужу, и мужчина, как бы все равно нормальной жизни нет в этой семье, и женщина не проявляет терпения, не может она, то есть она это сильнее ее. Конечно, если будет проявлять терпение ради Аллаха Субхану, будь то муж, какая бы жена нам ни, какой бы у нас муж ни был, если это делается ради Аллаха терпение, это великая награда. Но вот нет, не получается женщина, не может она терпеть. И это постоянно к регулярным скандалам приводит к ослушанию, то, конечно же, в этом случае она имеет право попросить развод у своего мужа. И также этот хадис, который я вам привел, также является доказательством того, что в нашей религии есть хуляк, есть таляк, развод, а есть понятие хуляк. То есть, если женщина попросила развод своего мужа, и муж дал ей развод, да,
развод тебе сказал своей жене, то этот развод вступает в силу и начинает период выжидания у женщины, период выжидания. И после того, как период выжидания закончится, после этого она может снова выйти замуж. Но если муж отказывается ей дать развод, то она может попробовать сделать хулио с ней, договор с мужем. Сказать о том, что я верну тебе махр, отпусти меня. Давай договоримся. Или больше тебе дам, еще больше дам. Только дай мне, отпусти меня, дай мне свободу. И если муж действительно говорит, ладно, если мне вернешь все, что я тебе дал, там махр, или все подарки, которые я тебе дарил, я тебе отпущу. Вот так можно договориться. И вот это хадисе, как бы в этом хадисе был этот договор. Женщина, она согласилась отдать вот этот махр, обратно вернуть. Вот это называется хулио. Поэтому это тоже женщина имеет право попросить развод. Если нет развода, попытаться договориться с мужем. Вернет махр или вернет все, что какие-то подарки, или же больше этого вернет, но чтобы муж отпустил ее. Если муж соглашается, он забирает подарки, и все, как бы они расстаются. И после хульва там уже как бы она уже имеет право выйти замуж. И восьмая причина, когда мужчина не дает ей общаться, видеться близких родственников, родителей своих. Прежде всего именно это касается родителей, потому что в нашей религии очень большое отношение, уважение к родителям, поэтому мужчина тоже обязательно должен учитывать ее чувства, потому что самые близкие, родные для нее люди – это отец и мать, и тоже обязательно должен поддерживать, должен позволять ей общаться со своим родственником. И прежде всего, конечно, это с ее родителями, самыми близкими родными людьми. И также даже фетвы есть ученых о том, что женщина, она в основе должна находиться дома, но если у нее есть родители и муж, и нет некого обеспечивать, никто не обеспечит ее родителей, то она может тоже выйти на работу. Даже если ученые говорят, даже если муж запрещает ее. Муж ей запрещает, нет, я тебя запрещаю выходить на работу, работать, но ее родители в крайней нужде находятся, старые, престарелые, некому содержать, и муж сам не помогает им, и нет других детей, у нее может одни дочери или одна дочка, и в этом случае тоже даже ученые говорят, даже если муж запрещает, потому что родители, обязанность перед родителями, она очень высокая и большая. Поэтому вот эти уважительные причины, поэтому вот то, что есть, это наши обязанности, поэтому каждый из нас должен следить о том, чтобы наши жены, вот у них не было повода, чтобы мы не давать повода, и чтобы мы и перед Аллахом прежде всего отвечаем, боялись Аллаха Субхану ва Тааля, и вот эти обязанности свои должны очень строго выполнять, чтобы не было притеснения их в этом отношении. И как я уже сказал, это развод последние причины, поэтому женщина, даже если есть уважительные причины, она всегда должна добро и зло. Из двух зол выбирается между. Может быть, действительно, одна из этих причин есть, но развод приведет еще большему злу. Вот это вещи тоже должны быть. Да, мужчина, у него есть недостатки, может быть, и оскорбляет, и руку поднимает, и, может быть, не всегда обеспечит, но она должна считать, если она останется вообще без мужа, если дети с кем будут, кто детей будет воспитывать, кто за детьми будет смотреть, то есть вот эти вещи, это обязательно должно быть учитываться. Да, действительно, где-то ее муж притесняет, обижает, несправедливо относится, но развод, если будет, к чему приведет? Лучше станет ее лучше, или еще больше проблем будет, еще больше сложностей в жизни, еще больше грехов, искушений. То есть вот эти обязательно должно быть, женщина 1000 раз подумать прежде чем попросить последствий вот этого развода, с кем, как я буду жить, кто будет с детьми, моих детей смотреть, или кто там будет заботиться о них, как я буду одна. То есть вот это должно обязательно. И истихара обязательно женщина должна читать, и обязательно должна советоваться со знающими людьми, с мудрыми людьми. И только если действительно о том, что совместная жизнь настолько невыносима, и то, что хуже уже не будет, будет только лучше, если будет
развод, то есть отдельный уход от мужа, то только в этом случае. Если же во всех остальных случаях женщине лучше проявлять терпение, и за это она получит великую награду от Аллаха Субхану ва Тааля. Субханакаллаху бихамдик, ашхаду ан ла илляха илля ант, астагфирука ва атубу илейк.